Вдруг кому-то окажется интересно, приобрел фрезерный кондуктор Мастер 32. Петли, минификсы можно высверливать. Он разбирается, из двух частей состоит. Но суть в том, что даже не разбирая, он хорошо помещается вот в такой вот кейс от Кетер. Вдруг кому-то окажется полезно. То есть легко защелкивается все. Ничего не мешается, и даже вот эту крышечку снимать не нужно. Ну, вдруг кому-то окажется полезна эта информация.